есть группа людей, которые э, имеют там такие взгляды, которые абсолютно противоречат моим взглядам, нашим взглядам. Да? Например, там какая-то группа гомофобов, там, да? или там националистов, которые э, открыто высказывают свое мнение, э, при этом они никого не убивают, ничего такого не делают. Это, это, ну, как это связано с правами человека? Есть ли здесь какой-то, ну, входит ли это где-то в вашей карте? Скажем? В нашей карте это вот как раз вот эти инопланетяне, там написано, например, расизм, вон, это как раз вот эти дачные тарелки, которые атакуют и бьют по каким-либо из стран. Вот но они могут существовать или их вообще нет? И почему ну, и с, их надо убить, отрезать там, Они еще. могут, они могут веселиться, спокойно существовать со всеми остальными. Пока и, не нападали. Да, вот не нападали. А может быть они же люди сели, в эти тарелки и начинают пагубно влиять на все остальные рукава других людей на земле. Я просто вспомнил одно из двигающих вспомнил. Сейчас часто там говорят про язык вражды, например, да, про такие все вещи. И одни из моих коллег, мы с ними разговаривали, недавно проводили семинар по, по преступлениям на почве ненависти. И когда речь шла о языке вражды, то они сказали, ну мы скорее любим, мы будем говорить о преступлениях на почве ненависти, но мы не будем говорить о языке вражды, потому что там очень тонкая грань и непонятная до конца. Не Потому что где вот язык вражды, а где это свобода высказывать свое мнение. То что, мы, то, что у нас есть права человека, то, что есть концепция прав человека, это не отрицает того, что это даже защищает отдельное мнение, которое не уважает их, которого мы можем не придерживаться. И, например, было одно решение в Европейском суде, Ринкенс против Австрии, когда журналист позвал к себе в студию э, таких ярых э, неонацистов нео молодой группы Зеленой курки там организация называлась. И они и позволили им просто в эфире, этот эфир был поздно ночью, э, высказывать свое мнение. Просто вот дал им такую площадку, мало он мало что комментировал. Но его цель была такая, чтобы показать, насколько они, их высказывания, вот, ими носят идиотический, дурноватый такой характер, показать, насколько они идиоты. А в Австрии суды австрийские осудили этого журналиста, они назначили ему достаточно высокий штраф, наказали его за этот репортаж. Как вы считаете? Ну, он, конечно, а он, в свою очередь, говорил, что вот здесь нарушено его право свободно выражать свое мнение, что он имел право, как журналист, выражать свое мнение, использовать их вот в этой программе, что у него цель не была распространение таких наверное, нацистских взглядов, наоборот, он хотел показать весь всю дурость этого всего. А он вопрос. комментарии свои к этому всему давал угу. отдельно? Или он просто взял на них репортаж и не высказали свое мнение? Особых комментариев не было. Можно вопрос? Угу. Он достиг кстати, или цели показать их с идеологической стороны? Или это выглядело как пропаганда, и на полном серьезе народ мог воспринять это как какое-то ну, такую информацию. ну, вот это и пытались выяснить. Это была пропаганда или это... Или или обстоят, может, но он говорит, что он был не пропаганда. Ну, пропаганда, мне кажется, это уже как мы ну, сами воспринимаем. Я могу воспринимать это как пропаганду, а мой друг нет. Я считаю, что ну, несправедливо обсудили. Почему? Потому что не должен журналист показывать людям то, что им нравится. Он должен показать и какую-то обратную сторону. Це реально, по суті, питання відповідальності журналістів за той контент, який він випадає у нас, так? Питання, по суті, це було досить несправедливо з тої точки зору, що він показав просто годі факту. Він показав просто те, що історія в суспільстві, і власне дав суспільство вже... Працювати з цим самим, тобто робити якісь висновки. Тобто він, якщо він не робив ніяких нових, тобто він не направляв це вуслу, він показав вольф -факт. Mm -hmm. я, Ну, Останній коментарі я підібрав. Ну, нагадай виступ, теж він був засуджений, адже кожен має право на висловлення своєму, особливо якщо це є вже в ухості. Е інші люди теж знали, до чого можуть якась, які ідеї має інша група осіб. Тобто вони мають прав на. Але я можу такий приклад навести. Ми ж бачимо по телевізору і в фільмах, і просто в бифмах. Але ж не всі починають після того, що побачили, вбивати. Хто його знає, ніхто не починають. Хорошо, я скажу, чем закончилось это дело я писал, я и скажу вывод, которому как бы, я хотел, на, на что я хотел акцентировать внимание. Ну хотя вы уже, наверное, и поняли, и догадались, я об этом сразу не проговорил. А, и там было несколько еще деталей, которые я не, не раскрыл. Вы, конечно, правы в своих вопросах, пропаганда это или не пропаганда. Европейский суд, когда рассматривал это дело, он обратил внимание на несколько деталей: на то, что, во-первых, свобода слова является основополагающим правом человека, и что свобода слова принадлежит не только тем, тем, тем словам и тому выражению, которое нравится. Это может нам не нравиться, и наоборот, даже Европейский суд говорит о том, что свобода слова это всегда кому-то режет слух, это всегда кому-то не нравится, иначе это не свобода слова иначе мы просто в другую вот обувь уйдем, Вот. Второе, на что он обратил внимание, что цель, с которой журналист давал этот репортаж, он не хотел делать пропаганду, он хотел делать наоборот, показать реальное лицо вот этих вот людей, которые нам, взгляды которых нам абсолютно неприемлемы. И третье, это характер передачи и время передачи. Передача выходила поздно ночью, и выходила она, как правило, у этой передачи был определенный круг людей, которые ее, как правило, смотрел. Это интеллектуалы, которые специально не ложились спать и в этот момент ждали его передачи. Это не, не общественно популярная какая-то программка, в которой э, все это, каждый там мог это увидеть. То есть это целевая определенная группа людей. Поэтому, да, Европейский суд оценил это дело и сказал, что это слишком чрезмерное как бы, вообще наказание, и нужно было какого-то наказания, и это, и это действительно является вмешательством и правомерным свободу выражения денег. Хочешь... Я не удержусь, я тоже хочу добавить. Мы завтра будем работать в общественной СМИ европейского суда, разбираться, как работает европейский суд, как он определяет правомерность, неправомерность ограничений, и определяет, необходимо было это или нет. Вот по поводу свободы слова, кстати, в этом деле, кажется, нет, не в этом деле, европейский суд вообще назвал прессу Uh, uh, в контексте свободы слова watchdog of democracy uh, псом демократии свободу слова и, да, и в uh, деле Лингенс против Австрии очень известное дело, такое ключевое было сказано, что у журналистов условно, это не совсем так корректно свободы выражения взглядов намного больше, чем у других, потому что они обеспечивают демократию. Дело касалось например, бывшего президента Австрии и журналист писал на нем статью, подозревая его в возможном пособничестве наверное, нацистам, потому что в прошлом он тоже принадлежал к нацистской партии. Так вот, в отношении политиков свобода слова предусматривает в контексте журналистской деятельности, предусматривает намного больше возможностей. И говоря об ограничениях, вот Сергей только что сказал, что а, время, когда выходила передача, то есть конкретные обстоятельства играли тоже ключевую роль.